Молитва образу Пресвятой Богородицы, Подольская. Сбранной воеводе, заступнице нашей Богородице, осенившей Богу спасаемый град Житомир, явлением чудные иконы свои, еже на Подоле, тебе всемилостивая владычице, хвалебное пение приносим ти рабы твои. Ты же, яко имущая державу непобедимую, сохрани и спаси благодарное ти вопиющее. Радуйся, пречистая, от иконы твоей подольской милости источающая. О всепетая мати, неусыпная предстательница, вон ми глас умоления нашего, предсвятою иконою подольскую, усердно тебе возносимого. Сохрани нас от враг видимых и невидимых, болезней душевных и телесных, всякого злая обстояния и скорби. Буди нам скорая помощница и заступница в день кончины нашей, и в будущей жизни огня вечного избави. До спасения тобою с лики ангельскими и со всеми святыми воспеем Богу. Аллилуйя! О всемилостиво Бога, милосердная Мати, преблагословенная Владычице, Богородице Преснодево, услыши стенание и вопль наш, вон ми глас умоления нашего, простри твоим всемогущим предстательством руку помощи, да не погибнем со беззакониями нашими, но в покаяние благоверением придем. Избави нас от падений греховных и от навет злых человек, весь ибо немощь и скорби нашу, от страстей и бесов бываему. Тобою бо демоны попираются и врази посрамляются. Исполни во благо прошение наше, тебе приносимое. Никто же, бо притекая к тебе, посрамлен отходит. Умоли Сына Своего и Бога нашего, да милостив будет неправдам нашим, да не внидит в суд с рабы своими, яко не оправдится пред ним всяк живый. И вемы бо убо, яко многое может моление матерне, ко благосердию владыки, и все тебе от него возможна суть. Исцели язвы телес наших, грехами оскверненных, и очисти души наши, страстьми омраченные. Направи ум наш на путь правый и утверди волю нашу к соблюдениям заповеди Сына Твоего и к исполнению дел благих. Да милосердное Его неотступно будет с нами. О всевлагая Владычице, покры, соблюди и спаси всех к чудотворному Твоему образу преподающих и осени всемощным Твоим покровом. Прочее время живота нашего Твоей милости и многие благости нас не лиши. Буди нам присно упование непостыдное в земном житии, и по представлении нашим да вси немолчны усты и чистим сердцем со бесплодными архангельскими ликами и всех святых славим, хвалим, поем и величаем тя ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородице, Дева Владычице, Высший Ангел и Архангел, и все твари честнейшие, услыши нас, молящихся Тебе, и яви Твою милость на людях Твоих. Помяни всемилостивое Госпоже, предстоящие люди, и ради благословенных вин отшедших, помилуй их и нас, по множеству милости Твоея, сокровище их исполни всякого блага,
супружество их в мире и единомыслие соблюди. Младенцы, воспитай, юность настави, старость поддержи, малодушные утеши, расточенные собери, прельщенных вразуми, стужаемые от духов и нечистых свободи, плавающим сплавай, путешествующим с путешествуй, вдовицам предстани, сирых защити, пленных избави, недугающих исцели, на судище и в рудах, в заточениях, в горьких работах, во всякой нужде и обстояниях сущих облегчи, восстави и помилуй. Изрядная же церковь Сына Твоего соблюди и сохрани долготу дней. Ты быси, Госпоже, надежда наша и заступница всех прибегающих к Тебе и Твоей святой помощи просящих. Тем же всечестный образ Твой и рукою Твоею держимого Вседержителя, видящий на иконе, радуемся грешнее, с умилением преподающе и любовью сей лобзаем, чающе, Госпоже, Твоими святыми, богоприятными молитвами сподобимся небесное, бесконечное жизни, и не постыдно стати в день судный одесную Сына Твоего и Бога нашего, славящее Его купно с обезначальным Отцом и Пресвятым, и Благим, и Животворящим Духом во веки веков. Аминь. Днесь благоверные люди светло радуются, припадая перед чудотворным образом Пресвятая Владычицы, лобзая Его со слезами и умильно глаголище, покры нас честным Своим амофором, Мати Божия, и избави нас от всякого зла, яко икона Твоя подольская, чудесы многие прославятся, к ней же с верою притекающим приемлют недуги исцеления. Священная и непорочная Владычица, вспетая, прими молитвы наши, и помози рабом Твоим, прибегающих ко святой иконе Твоей подольстей. Яко же в ограде Житомире дивно явленной, и люди Твои благодатным покровом осеняющей, не имамы иные помощи, не имамы иные надежды, разве Тебе, Владычице, Ты нам помози, на Тебе надеемся и Тобою хвалимся, Твои бо есть рабы, да не постыдимся. Величаем Тя, Пресвятая Дева, Богоизбранная от роковицы, и чтим образ Твой святый, им же точеше исцеление всем с верою притекающим. Тя, Матерь Божью, хвалим, Тя, Марию Преснодеву и Богородицу исповедуем, Тя, от предвечного Отца избранную, вся земля величает, Тебе все ангелы и архангелы, Тебе все начало смиренно служат, Тебе все власти и превысшие силы небесные, и вся господство повинуются, Тебе все престолы, Тебе херувимы и серафимы радуются, предстоят, Тебе все ангельские лики непрестанным глазом вопиют, Пресвятая Богородице Мария, Мати Преснодево, полны суть небеса и земля величества славы чрева Твоего, Тебе преславный апостольский лик Творца и Спасителя мира восхваляют, Тебе мучеников множество Богородицу величают,
Тебе, преславных исповедников, лик Святой Троицы храм нарицают. Тебе, девственные полцы, своего девства образ проповедуют. Тебе, все святых души, преславную Царицу Небесную нарицают. Тебе, по всей Вселенная, Святая Церковь, всех верных христиан исповедует Матерь Божью и почитает истинного Царя Небесного, Богоизбранную Траковицу. Ты, ангелов Госпоже и всех святых слава, ты райская дверь, ты лестница Царя Небесного, ты Царя Славы прекрасный чертоже, ты нестленная ковчеже благодати, ты бездна щедрот, ты прибежище грешным, ты благословенная Мати Спасителя Христа, ты ради освобождения плененного человека Бога восприяла еси во чрево от Духа Святаго и невместимого вместила еси. Тобою попран бысь адский враг, и отверзошеся верное чере Царствия Небесного. Ты одесную Бога стоиши, ты Его умоляешь за нас, Преснодева Мария, и же будет судить и живых, и мертвых. Тя убо желаем всегда быть и нашу заступницу, возлюбленному Сыну Твоему и Богу, и же честною кровью нас искупил еси, да восприемлем вечное славы обетование. Спаси люди Твои, о Владычице, и благослови достояние Твое, якода будем причастницы блаженного наследия Сына Твоего, и упаси нас, и возьми нас даже до века, на всяк день. О, прещедрая, хвалите и блажите Тя желаем сердцем и устнами. Сподоби премилосердная Мати, ныне и всегда без греха сохранитеся нам. Помилуй нас, заступнице, помилуй нас. Да будем милость Твоя с нами, яко уповаем на Тя, соблюди нас, премилосердная, во веки веков. Тебе подобает хвала, Тебе подобает слава, Тебе подобает пение, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.